Поменял задний барабан. Хорошо смотрится, когда новенький. Пока еще не поржавел. Новые колеса 15. Чуть-чуть бы опустить, а то как джип. Морда еще ничего, вроде жопа высокая. Вот кто-то стучит с этой стороны, похоже на помпу или ролик, но скорее всего помпа. Такой хаотичный звук. Сейчас будем разбирать, смотреть. По запчастям. Ремень генератора стоил, по-моему, 300 рублей. Этот 550 ролик натяжной. И помпа 1500 стоила. Ступица задняя стоила 2200. И подшипник там тоже что-то стоил пару сотен. Дичь какая. Ну глянь, там сухо, нормально все. Кстати, а сверху вон насыпано. Герметоз то. Герметик какой-то вот, выдавило и торчит. Вот насыпано. Смотри, вот ну там. потеет, ну не то чтоб сыт, ну потная. Жесть. Круто. Натяжной нормально. Натяжной машине надо было, но за компанию. Раз уж лезть, то чё. Короче, помпу поменяли. Теперь в 2 раза тише работает, и в салоне уже не слышно ни грюков никаких. Но с тосолом опять непонятная ерунда. Опять он такого же цвета, как и был. Придется ждать потепления и еще раз заново мыть всю систему. Вот такого цвета он сейчас, опять такая же коричневая, какая-то кирпичная пыль непонятная. Хотя когда снимали помпу, в блоке были чистые стенки, вообще прям блестящие. А почему он в бачке такого цвета и сама вода становится такого цвета, непонятно. Вроде когда промывал систему, уже шла нормальная вода, чистая. Почему вот буквально через месяц он опять в такой цвет весь покрасился и стал грязный. Опять с таким же осадком. Не знаю. Не могло оставаться прям в двигателе столько грязи, чтобы он опять разбавился и был. Потому что в первую неделю было все отлично, он был светленький. А вот, не знаю, может тосол паленый такой. Но сейчас надо сменить фирму другую. Брал Starex, он дешевле, чем Felix. В 2 раза почти. Но Феликса не было, пришлось взять тогда Starex. Сейчас, когда менял помпу, пришлось долить, конечно, Феликса, потому что не хотелось обратно заливать эту херню всю. Пришлось купить канистру и долить, там литра 4, наверное, влезло, может 3,5. Вот сейчас потеплеет, буду опять промывать и уже заливать полностью нормальный этот тосол. На Феликсе ездят знакомые, вроде никто не жалуется, у всех чисто нормально.